Дорогие друзья, здравствуйте! Продолжаю свой репортаж с моста. И хочу показать вот такие вот свечечки люди зажигают. Видите, какие красивые? Это называется дия. Такая дия бывает на праздник Дивали. Ну и сейчас тоже зажигают дию. И потом такие свечки бывают пускают по воде. Очень красиво. Знаете, как водичка хорошо течет. Бурлит. Течение большое. Видно. Это вот Ганга такая бурная. Ганга такая бурная. Представляете? Ой, прям над головой пролетели. А вы знаете, что в Ганге обитают дельфины? Я вот, например, не знала, потому что Ганга достаточно мутная река. Я знаю, что дельфины живут в такой прозрачной воде. Но здесь действительно обитают речные дельфины, именно гангские. И у них три пленочки на глазах, наверное, защищающие их от вот этой мутной воды. А это вот смотрите, я думала, это воздушные шарики несут. А это вот вата цветная такая. Интересно, правда? Можно такой воздушный шарик скушать. Кажется, что вот в этих палатках Бабуджи проводят свои какие-нибудь важные консультации. Кому что. Вот видите, тут все для пуджи. И для того, сейчас это они начнут, наверное, ко мне приставать. И проводят консультации. Ну, кому-то что-то важное скажут. Бывает, что это такое место, Сангам. Здесь, в принципе, в любое время года бабуджи бывают. Бывает, просто подходят и вот показывают, что готов за какие-то деньги, да, там тебе что-то сказать. Но не будем путать бабуджи и монахов, которых я ищу. Это совершенно разные категории. Они есть. Просто они находятся на определенном месте. Надо чуть-чуть потрудиться, поискать. Мне в удовольствие, даже если я сегодня их не найду, вот люди костер прямо разводят, посмотрите, греют руки. Греют руки, видите? Хотя сейчас нет такого холода. Но они на улицах живут, поэтому вот они ручки греют свои. В Кашмире, например, вот продаются такие специальные глиняные такие, как посудинки, в которых зажигается огонь, и люди постоянно этот огонь с собой носят. Потому что Кашмир — это совсем крайний север Индии, скажем так, крайний север. Вот. Поэтому приходится вот это дия. Мне дию показывает. Красавец. Вот это крайний север Индии. И
обогревать. С собой постоянно носить огонь. Тут какое-то служение проходит. Это индуистский праздник. С мусульманами не имеет никакого отношения. Ночуют эти люди, живут, приезжают и живут по 2 месяца, потому что из разных концов Индии. Это мы такие счастливчики. Мы пришли, посмотрели, ушли домой. А люди вот здесь, они проживают, палатки ставят, сковородки, кастрюли с собой привозят. И готовят такую простую еду, как каша, кичли, например. Она готовится очень быстро. И она греет, к тому же ко всему, она хороша. И утром, и вечером. Как приятно пахнет, невероятно. Вот сейчас такая плохая новость прилетела. Вы представляете? В этом же году Пряградж не является главным городом проведения этого фестиваля. Говорят, что мои монахи драгоценные не приехали сюда. А я хотела их как посмотреть и вам показать. Я видела пару раз, буквально, но не лично, я на видео смотрела. А так вот они сюда приезжают и 2 месяца живут. Монахи эти называются Нага. Проживают они в горах, высоко в горах. Невозможно их просто так увидеть. Им нужно подниматься в горы. Там они бывают. А вот сюда приезжают, вот, видимо, главный город на фестиваль. Держат они очень суровые аскезы. Одна из таких аскез – это без одежды, полностью без одежды. Ничего у них нету. Даже полностью они ноги. В любую погоду, неважно, они дают обеты, и уже один раз, сняв одежду, они никогда больше ее не одевают. Значит, дальше их аскеза – это безбрачие, отказ от брака, от женщин, а также посты, ну, как минимум, они веганы. Очень интересные люди. Хотела показать их. А для чего они все это делают? Считается, что прожив жизнь вот в таких вот лишениях, терпя такие большие страдания и неудобства, они достигают бессмертия, выходят из колеса самсары.
проводится ритуал пуджа-арти. Данная пуджа посвящена Ганге, так как индусы считают, что Ганга это не просто река, но они обожествляют. И проводят вот такой арти. Читаются мантры, приходят бабуджи, как священник, бабуджи приходят и начинают читать достаточно долго. И с зажиганием вот такого вот огня. Когда огонь прогорит полностью, будут Гангу, значит, цветочки кидаются, то и пуджа заканчивается. Видите, прям какой сеновальчик сделан? Можно на сене поспать. Наверняка кто-то специально так сложил, чтобы удобно было спать. Люди под открытым небом спят здесь. Кстати, вот я как-то снимала этот уже берег в противоположном берегу. А там вот наши знаменитые сибирские чайки. И сегодня еще летали над головами, так что они пока что еще здесь, еще не мигрировали никуда. Вот такой вот ограничитель по типу забора, да, с цветочками, смотрите. Я думала, что это просто для красоты. Вот. Ой, смотрите, верблюд идет. Ой, какие красавцы. В этом году в Алхабад, в Париаградже, это не пришли верблюды. Это вот единственный верблюд. Здесь это одногорбые, да? Одногорбые верблюды. Это индийские верблюды одногорбые, а бывают двугорбые. Вот они прошли, красавцы. Так вот, этот забор, который украшен цветами, это не украшение, это все люди какие-то пуджи проводили. И вот после пуджи оставляли цветы. То есть это, собственно, после ритуалов. Катание вот на таком верблюде стоит 50 рупий. Еще ежегодно в Париаградже бывают слоны. Ну вот, понимаете, как я приехала в Индию, это, конечно, я смеюсь, но когда я приехала, верблюды, вот есть месяц, когда вот просто ты, куда бы ты ни вышел, везде будут верблюды. Также слоны, есть период слонов. В этом году ни верблюдов, ни слонов не было. Но мы сейчас это знали, где все-таки содержатся верблюды, это юг города. Как-то они сокрылись от нас. А вот интересно еще, что я всегда ассоциировала Индию, что все-таки таким символичным животным Индии или главным животным Индии является слон. Да, куда ни глянь, везде вот индийский слон, слышишь. А на самом деле является не слон, а считается главным индийским животным, это индийский леопард. Может быть, они так сделали, потому что действительно леопардов по всей Индии очень много. Этих диких кошек, которые забирают собак, утаскивают по ночам. Поэтому собаки тоже, они такие умные, они хорошенько прячутся. Обычно под крыльцом или где-то. Лучше так не оставаться на открытом пространстве. Но мы проживаем не в лесной зоне. У нас все-таки не деревня, поэтому
У нас не так много леопардов и не так много обезьян. А вот кто ближе к джунглям, там сплошь и рядом в дома забегают и воруют собак. Потихонечку я уже начинаю возвращаться, так как время достаточно позднее. Мне очень жаль возвращаться, хочется еще гулять, спать не хочется совсем. Но я приеду сюда либо завтра, либо на днях, уже в более раннее время, утреннее, чтобы насладиться, конечно, в этой атмосфере, этим праздником. Ну вот это такие, смотрите, мини-печки для тех людей, которые сюда приехали и проживают в течение 2 месяцев, какой-то период, да. Вот такие печечки, в них можно положить дрова, зажечь и приготовить себе ужин. Где вот такое можно увидеть? Ну только в Индии, только в этой необычной стране. Можно встретить все, что угодно и кого угодно. Я уже ничему не удивляюсь. Вот люди потихонечку уже начинают сворачиваться. Уже все складывают. Тут такие маленькие качельки для детишечек. Посмотрите, какое все. Вот они сейчас будут. Посмотрите, ну разве можно такое еще где-то встретить? Это умилительно просто. Такая вот каруселечка. Ну что ж, друзья, очень не хочется с вами расставаться, но я не расстаюсь, а буду снимать дальше. И очень надеюсь, что вам было интересно и что я смогла передать хотя бы немножечко, хотя бы чуть-чуть показать эту атмосферу и немножко рассказать, какая она Индия. Сама узнаю и с вами очень хочу поделиться. Друзья, всем пока!